Коврик нужно, кроме того, что просушивать после каждого, как минимум раз в неделю стирать. У кого здесь коврик, поднимите. Один мужчина головой качает меня. У меня коврик есть, я им не пользуюсь. Никогда не покупаю коврики на резиновой основе. У меня коврик как полотенце, только плотное полотенце. Его постирать ничего не стоит.